Многие хозяйки для очистки своих чайников, стиральных машин, утюгов используют различные средства, такие как лимонная кислота, сода, уксус и разные антинакипины. Есть более действенные средства, такие как фильтры, например, электромагнитные либо магнитные фильтры, которые без всякой химии, без солей могут защитить вашу бытовую технику от накипи и ржавчины. Вот, можете посмотреть. То есть это отличные альтернативные методы очистки.